По нашей инициативе, инициативы члена правления ОСББ «Граф» и всех жильцов была проведена глобальная реконструкция движения автотранспортного средства по улице Морской, угол Андрея Гулагуленко, то есть бывшая Азарова. То есть с французского бульвара теперь возможно заезд, беспрепятственный проезд спецавтотранспорта, скорой, пожарной, вплоть даже до той же полиции, которая не могла добраться на выезд. Был разработан проект благоустройства придомовой территории, внутреннего дворика и э, придомовой парковочной зоны. То есть здесь рассматривано, у нас была проблема и остается проблема, это хранение мусорных баков, для них нужен соответствующий карман. На данном этапе господин Ильин, так называемый руководитель отдела благоустройства, что-то как-то он не видит, не дает нам сгода на порушение благоустройства, чтобы мы могли этот карман себе организовать. У компании Экоград, у них есть схема разработанная, где находятся каждого дома мусорные баки. У нас здесь находятся два. Эти баки притащили оттуда, непонятно кто, чтобы здесь их раскидать. Ну и все. Здесь у нас будет карман, который вплотную к дереву и к этой всей этой истории. Поэтому вот у нас отлично и получается. Ну, в частности, если хотелось бы вам тоже всем показать, о том, что это жизненно необходимо для нас, потому что э, препятствует движению автотранспорта данное, данные мусорные баки. Ну и плюс эстетический вид, внешний вид э, хотелось бы сделать красоту и порядок. То есть мы провели собрание <coughs>, членов управления, где единогласно было принято решение обязать голову управления, то без меня, Кущинского Сергея Ивановича, в реализации данных проектов. Эти проекты были поэтапно реализованы, где в процессе этого всего возникают некоторые нюансы, некоторые коллизии. То есть организация парковочных мест, где у нас дополнительно еще возникли два парковочных места рядом возле мусорных баков. Эти парковочные места нам необходимы для того, чтобы обеспечить стой спецтранспорта, который будет обслуживать данную территорию. У нас здесь будет карман, и эти мусорки уйдут сюда. Все, и у нас освобождается. Место там более чем предостаточно. Да. Мы просили здесь два парковочных места. Я предлагал благоустроить всю эту улицу. За счет того, что они нам передают вот этих два парковочных места, я бы застелил здесь все бы в плитке тротуары, поставил бы здесь столбики, красиво бы навел. Не хотят. Ладно, разберемся. На сегодняшний день мы разработали целый ряд благоустройств, которые согласовались с приборской администрацией, с отделом благоустройства и со всеми службами, в частности, и вашими службами в том числе. Проект благоустройства он не заканчивается, у нас глобальный он проект. Это проект мы сейчас говорим о в частности, решение вопроса автотранспорта, движения автотрансфера, которое позволило нам разгрузить и убрать хаотичную остановку и парковку автотранспорта, чем вы должны заниматься, не мы, не мы должны это были финансировать. но ну, это не камень ваш огород, я наоборот только за, чтобы мы вместе двигались и вместе схему разработали вы, ваша организация, дальше мы ее согласовали с полицией, идет реализация данного проекта. Все равно немножко есть транспортных средств э, выездом на бордюр, на бордюр в этой части, перекрывая дорогу. Я думаю, что здесь надо установить какие-то ограничители. То есть сегодня город этим располагает, я так понимаю, бюджет города тоже. Поэтому мы с этим обращением будем еще раз обращаться к вам дополнительно. Ну и плюс оказать содействие, максимальное содействие. У вас работают люди, которые инспектируют, которые выписывают штрафы, а незабонное... они правильные, незаконные. Об... Это не по, не по, не по, не по да, да, да. Каким Но образом? Я напишу рапорт на командира, что там. Вот, а откуда, я, откуда, не, откуда я, надеюсь, я надеюсь, если мы вот две недели в таком режиме проведем, здесь устаканится все, будет в нормальном виде, и это будет работать, и оно имеет право на жизнь. Есть, не на всех есть машинах номера телефона. Ну где они не берут? Нет, просто есть, где нет вообще. Вот, где-то когда-то он пересекался, переоформлял машину в последнее время номер есть. ДТП попадал, номер есть. Смотрите, вот, в частности, вот касаемо вот этих мусорных баков, потому что здесь были должны быть два гелиниатора. Здесь у нас, согласно нашему проекту благоустрию, который был подписан Приморской администрацией и департамента благоустрию, у нас здесь карман для наших баков. Мы просили у вас выдать нам, передать нам два парковочных места, которые вы mm -hmm. нам благополучно отказали. Mm -hmm. Но может быть их это но мы освободим эту территорию то есть вот этих вот зайдут сюда, они будут закрытого типа специально для наших. Почему? Потому что компания Акаград, она выдала нам схему, где у нас размещаются э, мусорные баки. У нас только два, остальные эти мусорные баки Понятно. должны находиться в черном. Нужно как бы содействие в формате того, что в ближайшие э, две недели, что ваши сотрудники здесь приходили два раза в, хотя бы в день, это э, в районе 10 часов и в районе... 14, ну там 17 ну, Смотрите, часов. Мои если можно здесь, сюда попадают, но да. они не могут привязываться, допустим, в 10 Я примерно. Есть, они, они я говорю, да. 20, как они заходят? Заезжают. Мы готовы оказывать содействие в формате того, что проводить беседу, то есть выходить наши могут охранники, проводить беседу и разговаривать. Ну, Дело и... в том, что вы смотрите, у вас есть доступ. Почему, Дмитрий, говорю за это? У вас есть доступ. Автомобиль остановился, люди просто тупо бросили и ушли. Вот было три автомобиля, я звонил по 102. я же говорю, что единственное, что, чтобы не получилось так, что кто-то будет жаловаться там с велосипедными дорожками. Я, ну, вот честно, мое мнение, это категорически против. Здесь есть вот дорожка, которая можно проехать, если мы будем начать эту велосипедную Витя, дорожку. а там по схеме есть велодорожка? Нету, нету ее. А куда? куда? Здесь нету. Везут, а нету. По мне велодорожка только должна быть на тротуаре. Я, я тоже так вижу, если велодорожка, то это вот там.